300 лет российская прокуратура стоит на страже закона и играет ключевую роль в укреплении российской государственности, защите прав и интересов граждан. Немного истории. Образование российской прокуратуры стало результатом одной из важнейших реформ Петра I и связано с его именным указом правительствующему Сенату от 12 января 1722 года. Императором была поставлена задача уничтожить и ослабить зло, проистекающее из беспорядков в делах, неправосудия, взяточничества и беззакония. Учреждению прокуратуры соответствовала острая потребность в контроле и надзоре разных присутственных мест, но должность генерал-прокурора возникла не вдруг. 4 раза проект закона переписывался в канцелярии, и каждый раз он испещрялся собственноручными поправками Петра. Наконец, 27 января 1722 года в Преображенском Петр подписал инструкцию и вручил ее первому генерал-прокурору Павлу Ягужинскому. Влияние генерал-прокуроров на весь государственный механизм на протяжении XVIII века несомненно отмечали исследователи, но также несомненно, что оно должно было выражаться через Сенат. Сила Сената – это могущество генерал-прокурора, а падение генерал-прокурора – это упадок власти Сената. В 1775 году императрица Екатерина II начала масштабную реформу, изменившую территориальное деление страны и создавшую новую судебную систему. Манифест Екатерины – учреждение для управления губерний Российской империи. В нем подробно регламентировалась система местных органов самоуправления. Об этом периоде из истории становления прокуратуры можно прочитать в следующих изданиях. В монографии Казанцева впервые излагается история прокуратуры царской России с момента ее создания Петром I до падения самодержавия. Используя законодательные акты изучаемого периода, опубликованные архивные документы, мемуарные источники, историческую и юридическую литературу, автор рассказывает причины и условия возникновения и развития русской прокуратуры, ее особенности, отличия от аналогичных институтов европейских государств. «Око Государева» представляет собой сборник биографий всех генерал-прокуроров, стоявших во главе российской прокуратуры в XVIII веке, начиная с самого первого генерал-прокурора, сподвижника императора Петра I, графа Ягужинского. Книга охватывает период до начала реформ Александра I. Повествуя о политической и общественной жизни того времени, авторы немало внимания уделяют взаимоотношениям прокуроров с императорами и их окружением, что помогает разобраться в дворцовых интригах, понять мотивацию некоторых решений, принятых самодержцами. Наряду с этим в книге рассказывается о выдающихся людях, работавших бок о бок с генерал-прокурорами России. В книге обстоятельно излагается история создания и развития самой прокуратуры, показана роль прокуроров в государстве российском. В книге «Тайные советники империи» рассказывается о том периоде истории государства российского, который начинается от реформ Александра I и заканчивается реформами 60-х годов XIX столетия. В ряде случаев историческая ретроспектива возвращает нас в XVIII век к деяниям Екатерины II и Павла I, ибо многие из героев книги были непосредственными участниками тех событий. Авторы через призму деятельности генерал-прокуроров и министров юстиции открывают новые страницы в летописи нашего Отечества. Галерею портретов открывает Державин, первый в истории России министр юстиции и одновременно генерал-прокурор, более известный нам как поэт, но не государственный деятель. Прочитав эту книгу, многие для себя не только заново откроют многих исторических деятелей, но и лучше разберутся в этой эпохе. История прокуратуры, как в зеркале, отражает тот непростой путь, который прошло наше Отечество, называемое в разные периоды Российской империей, Советским Союзом и, наконец, Российской Федерацией. Вашему вниманию представлены монографии и учебная литература об истории, становлении и деятельности прокуратуры, о прокуратуре советского периода, о сложном процессе становления новой российской государственности после распада СССР и ее современном этапе развития. В книге «Профессия прокурор» рассматриваются задачи и функции российской прокуратуры, ее полномочия, основные направления, содержание и формы деятельности. Анализируется законодательство, приводятся результаты научных исследований проблем прокурорского надзора. Представлены материалы правоохранительной практики из личного опыта авторов, включая небольшие детективные истории.
Лазарева – прокурор в уголовном процессе. Автор предлагает читателю свой взгляд на положение прокурора в уголовном судопроизводстве как главу обвинительной власти, который формирует государственное обвинение и отстаивает его в суде. Рассматриваются проблемы функционирования прокурора на всех этапах уголовного судопроизводства, взаимодействие с органами следствия и дознания, пределы реализации обвинительной власти, проблемы отказа прокурора от обвинения и дополнительного расследования. Также высказываются научно обоснованные практические рекомендации. Нечевин. Полномочия прокуратуры по противодействию коррупции в Российской Федерации. В монографии затронуты вопросы, касающиеся полномочий органов прокуратуры и их должностных лиц по противодействию коррупции в органах исполнительной власти Российской Федерации, а также научно-теоретические и прикладные аспекты борьбы с коррупцией в области административных правонарушений. На сегодняшний день одним из наиболее принципиальных моментов, связанных с противодействием коррупции, остается поиск наиболее эффективных средств и методов деятельности органов прокуратуры по предупреждению коррупционных правонарушений. Прокурорский надзор. Происходящие в России демократические преобразования, курс на строительство правового государства, провозглашение приоритета личности создают предпосылки для повышения роли прокуратуры как федерального централизованного надзорного органа в укреплении законности и правопорядка в стране, охраны конституционных прав и свобод граждан, защите интересов общества и государства. В учебнике рассматривается сущность, задачи, принципы и правовые средства прокурорского надзора, методы выявления и устранения нарушений законов. Деятельность прокуратуры по предупреждению преступлений и иных правонарушений в сфере оборота наркотиков. В данной монографии рассмотрены основные актуальные проблемы противодействия незаконному обороту наркотических средств, психотропных веществ и аналогов и прекурсоров в Российской Федерации. Особо выделена роль прокурорского надзора как основной функции прокуратуры в предупреждении преступлений и иных правонарушений в сфере оборота наркотиков. Защита прокурором прав несовершеннолетних, пребывающих в организациях для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. В монографии на основе изучения материалов прокурорской практики, законодательства и научной литературы рассматриваются теоретические, правовые и прикладные вопросы защиты прокурором прав несовершеннолетних, пребывающих в организациях для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Законодательство приведено по состоянию на 1 сентября 2020 года. Гашуляк. Прокуратура, адвокатура, нотариат в конституционном праве России. Рассматриваются конституционные правовые основы деятельности прокуратуры, адвокатуры, нотариата по обеспечению конституционной законности, защите прав и свобод человека и гражданина в Российской Федерации. Содержится анализ новейшего российского законодательства и практики его применения. Особое внимание уделяется истории исследуемых вопросов. Викторов, без грифа «секретно». Автор рассказывает о том периоде деятельности прокуратуры Союза СССР, когда после смерти Сталина были подвергнуты пересмотру в судебных органах многие дела прошлых лет на лиц, обвинявшихся в контрреволюционных преступлениях. В итоге этой работы были реабилитированы видные деятели партии и государства, другие лица, ставшие жертвами культа личности и преступной деятельности Ежова, Берии, Абакумова и других. Расправа. Прокурорские судьбы. В книге опубликованы очерки о судьбах военных прокуроров, противостоявших нарушениям законности в период культа личности Сталина, боровшихся с незаконными арестами, недозволенными методами ведения следствия, противоправными приговорами троек и особых совещаний и поплатившимися за свои действия жизнью или судьбой. Авторами очерков выступают сотрудники главной военной прокуратуры. Воспоминания бывшего военного прокурора Ишова, прошедшего все круги ада в застенках НКВД, составляют вторую часть издания. Эта тема нашла отражение и в художественной литературе, представленной на слайде. А теперь поговорим о становлении и развитии прокуратуры в Республике Коми.
На этих полках в Национальном архиве республики вся история Коми прокуратуры, начиная с 1922 года. Протоколы, приказы, справки, отчеты. Вот один из уникальных документов – личное дело Репина Дмитрия Павловича. Он стал первым прокурором Коми автономной области и был единственным профессиональным юристом Коми края на тот момент. Репин Дмитрий Павлович родился в 1879 году, а в 1911 году он закончил Казанский университет. Следует заметить, что тот же самый Казанский университет с дипломом юриста окончили и такие известные деятели российской истории, как глава Временного правительства Керенский Александр Федорович и глава первого советского государства Владимир Ильич Ленин. 28 мая 1922 года. День образования Советской прокуратуры. 1 сентября того же года – Коми областной. Профессиональный революционер-коммунист, опытный организатор Дмитрий Репин уже на второй день пребывания в должности облпрокурора размещает объявление в местной газете «Югы-Туй». Являясь от имени РСФСР органом надзора за законностью действий всех представителей советской власти, хозяйственных учреждений, общественных и частных лиц, прокуратура всякие нарушения законности и бездействия власти, грозящие интересам республики, будет преследовать перед судом, поддерживать обвинение в суде. В сентябрьские дни 2022 года прокуратура Республики Коми отмечает юбилей – 100 лет со дня своего образования. Многие вехи развития прокуратуры нашего региона нашли свое отражение на страницах газет и журналов Коми края. Статьи о профессии и заметки о громких делах, интервью с сотрудниками и ветеранами прокурорской службы республики. 26 апреля 2002 года в газете «Красное знамя» к 80-летнему юбилею учреждения вышло интервью с прокурором республики того времени Виктором Ковалевским. Мы действуем по закону, а не в угоду политической конъюнктуре. Работники прокуратуры республики разных поколений, несмотря на сложные периоды истории Отечества, стояли на страже закона и своим самоотверженным трудом способствовали развитию нашего региона в этом направлении. Они делали все возможное, чтобы соответствовать своему высокому призванию – стоять на страже государственных интересов и всех граждан нашей многонациональной республики Коми. Последним руководителем прокуратуры Коми АССР был Алексей Буланков. Коллеги вспоминают, был честным, добрым, отличным организатором, высокообразованным человеком. Расследование самых тяжких преступлений брал под личный контроль. Из интервью Алексея Буланкова 16 марта 1991 года корреспонденту газеты «Красное знамя». В 1990 году зарегистрировано на 22% больше преступлений, чем в 1989. Рост тяжких преступлений еще выше. Незащищенность граждан вылилась в то, что стало больше покушений на жизнь, здоровье, честь и достоинство. Нынешняя социально-экономическая обстановка приведет к еще большему росту преступности. Правовая основа отстает от быстро меняющейся ситуации в обществе. Действуем по законам, принятым в 1960-х годах. В настоящее время прокуратура Республики Коми является ведущим федеральным правоохранительным органом. И главное богатство прокуратуры – это высококвалифицированные специалисты, стоящие на страже закона. Среди всех прокурорских профессий наиболее беспокойная и напряженная – следовательская. О том, с какими трудностями сталкиваются эти люди, рассказывает статья, опубликованная в газете «Республика» 28 декабря 1996 года. А вот еще одно интересное интервью в газете «Красное знамя» от 12 января 2001 года с юристом первого класса, старшим следователем прокуратуры Эжвинского района города Сыктывкара Юрием Овчинниковым. «Я чувствую себя на своем месте». Вашему вниманию представлены книжные издания о прокуратуре Республики Коми. В честь 300-летия прокуратуры Российской Федерации и 100-летия прокуратуры Республики Коми Национальная библиотека подготовила книжную выставку «История становления и развития прокуратуры в России и Республике Коми». На выставке и в данном обзоре представлены документы из фондов Национальной библиотеки Республики Коми.
Менялись эпохи, правители, государственный строй, менялась структура и функции прокуратуры. Но главная задача ока государева осталась неизменной – надзор за исполнением закона и защита прав и свобод граждан.